Дорогие друзья, я, кандидат президента Михаил Броски, хочу воспользоваться этой кампанией донесением своих мыслей о том, что спасая одну жизнь, мы спасаем весь мир. И мы не обязаны изменить мир, но мы не имеем права ничего не делать для этого. Я обращаюсь к вам задуматься над тем, как мы живем и как мы допустили до того, что 500 тысяч украинцев ежегодно уходят в мир иной и многие из них могли бы жить. 300 тысяч можно было бы спасти, и вопрос демографии, я думаю, в Украине был бы решен. Средний уровень жизни у нас ниже, чем в Европе. Мы абсолютно не думаем о том, что мы умираем на дорогах в непонятном количестве: 35 человек в день. 42 человека у нас умирает от алкоголя, 25 самоубийцы. Это просто цифры, которые э, приводят в дрожь любого европейца. Мы не любим себя сами, но при этом мы думаем, что нас не коснется несчастье. Я попробую сейчас поговорить на эту тему и рассказать, а что же на самом деле нужно делать. В первую очередь я уверен, что нужно полюбить себя. И изменить самого себя. Это самое важное, что мы должны делать во всем. В отношении к самому себе, В отношении государства, в отношении к нашим близьким. Ваша, напевно, основна відмінність в тому, що ви не проводите політичної агітації. Натомість ви подорожуєте останнім часом регіонами України та намагаєтеся донести до людей свої думки. От розкажіть, будь ласка, в чому сенс того, що ви так себе зараз позиціонуєте? Ви знаєте, у мене літом произошло, ну, скажем так, Я заболел, в Италии это было, я отдыхал и там заболел. И посмотрел после этого на жизнь совершенно другими глазами, потому что если бы то, что случилось со мной, в Италии случилось в Украине, мы бы уже сегодня не разговаривали. Поэтому основная идея моей компании – это поднятие проблем, те, которые на самом деле волнуют, должны волновать каждого гражданина, человека в первую очередь. Независимости нет, его социального статуса нет чего. То есть хотелось бы воспользоваться просто этими президентскими парагонами для того, чтобы донести до людей мои идеи, мысли. То есть продолжить, скажем, сеять что-то хорошее. Если мне удастся собрать какие-то голоса в поддержку моей программы на первом, в первом туре президентской кампании, я думаю, это будет ну, хорошим как бы, сигналом, и власть вынуждена будет обратить внимание на то, что у этой программы тоже есть голоса. Программа очень простая. Спаси хотя бы одну жизнь, и ты этим спасешь весь мир. Когда-то Бог сотворил Адама, и если бы он Адам не выжил, не было бы всего мира. Поэтому каждая жизнь человека самоценна, это самое важное, что есть. И пора нам всем задуматься в первую очередь о здоровье, о безопасности. А во вторую очередь, будем ли мы вступать в НАТО, будет ли у нас какой язык, я уверен, что у нас будет украинский. И то, что я говорю на русском, я извиняюсь, потому что я, в общем-то, немножко волнуюсь. Я считаю, что кандидаты президента, конечно же, должны говорить на украинском. Если говорить о самой программе, программа говорит о том, что пора задуматься. Пора задуматься, почему у нас социологические опросы, вопрос здравоохранения на шестом месте, то есть людей волнует меньше всего. Почему вопрос безопасности там, на четвертом месте? вопрос безпеки людей волнует менше всього. У нас в стране ежегодно умирають 500 тисяч чоловік. Я жахлива. уверен, що це жахлива цифра. Це, це не просто 500 тисяч. Це кожного дня один плюс один. Один плюс один. Це кожного дня окрема судьба, окрема людина, окрема сім'я. И мы все живем и думаем, это нас не касается. Это нас не касается, что 25 человек ежедневно уходят из жизни по собственной воле. Мы говорим грипп, который нанес, я считаю, кроме экономического ущерба государству, вот эта истерия, которая была раздута правительством, еще и нанесло нам и проблему, кроме гриппа, страх, паника в обществе, депрессия, кто-то умер от инфаркта, от инсульта. Мы про это не говорим, испугавшись. Само так, психологично шкода, она на ведь больше была. Была больше, да. Хотя всегда из гриб. Давайте говорить о том, что происходит каждый день. 42 человека в Украине умирают от алкоголя. Мы говорим о том, что на дорогах сегодня 35 человек в, год, в день погибает в Украине. Это тоже никому до этого дела нет. Мы говорим о том, что милиция нас не охраняет. И до этого нет дела. А сердечно-сосудистые заболевания. Мы говорим о том, что надо пить таблетки, а я думаю, на Западе говорят совершенно о другом. Надо заниматься профилактикой заболеваний. В 40 лет женщина не выйдет на работу не получит никакую страховку, если она не пройдет обследование на, э, у гинеколога на наличие рака. Потому что считается это критический возраст для женщины. А тот, кого найдут, это не дай бог, болезнь на первой или на второй стадии сегодня почти что стопроцентно имеет шанс выжить. То есть эта проблема на Западе решена. Вирусы. Любые вирусы каждый год люди делают обязательно анализ крови. А кто-то задумался о проблеме, что у нас отсутствует нормальная система донорства. Мы не имеем в достаточном объеме крови. Посмотрите, он в России случилось в Перми, у них был там суточный запас. Но это проблема, потому что сегодня кто-то попадает в больницу. Не дай бог, ему нужна кровь. Суточный запас есть, а дальше давай веди своих это родственников. Роды, врачи да, врачи родичи есть. сдают и так далее. На Западе существует система добровольной сдачи крови. Люди считают своим долгом после церкви пойти утром, пойти и сдать кровь. Это обязательно помочь людям. И мы должны понимать, что вот эти сегодня... Платные сдатчики крови это очень опасно. А кто сдает кровь? Бомжи, Чего на пьянство, да, да, на пьянство. На это, попадаются, да, это среди них попадаются обязательно. Больные гепатитом, не дай Бог, больные СПИДом, не дай Бог и так далее. 17% невыявленных. А потом мы не можем понять, почему Украина на первом месте в Европе по этим вирусам на самом деле у нас каждый 50-й заражен смертельной болезнью. И государство отстранилось от нашего здоровья. Государство, власть вообще этим не занимается. Медсестры работают в больницах больше из сострадания. Или из того, что ему заплатят. Не должны никто платить, если это бесплатная медицина, будьте любезны. Но для этого надо, чтобы было достаточное обеспечение денег и не ждать э -э -э милостиней. Для этого нужно создать специальный налог на заработную плату, который идет на медицину. Сегодняшние деньги, которые приходят на медицину, почти что половина их крадется. Закупаются, вот сейчас, слава Богу, в чем-то хорошо. Вот этот вот скандал с гриппом, он чем-то хорошо повлиял. Потому, что Может, вы вот светились... больше прозорости да, больше прозорости мы побачили, что чиновники крадут. Закупают лекарства в три раза дороже. Потом говорят, почему нет лекарств в больницах? Потому что их мало. Почему их мало? Потому что их покупают в три раза дороже, получают откаты, воруют наши деньги. Че, это лекарства? у нас огромная так. кормушка так. медицина. И вместо того, чтобы создать нормальную профилактическую медицину, в Советском Союзе, кстати, чтобы там плохо не говорили, но профилактическая медицина уделялась внимание. И это удлиняет жизнь людей. Ты у нас врачи... сегодня мужчины так. умирают. 58 лет. Средний возраст жизни в Украине у мужчин 58 лет. Кто-то об этом говорит. Вот это главное, что я хотел бы услышать от кандидатов тогда, когда я буду делать выбор. Ну, я-то свой выбор в первом туре сделал, но во втором туре я бы хотел понять, а будет ли власть, будет ли новый президент болеть за наше здоровье, как самое важное и самое ценное, что есть у нас. Все от нас зависит. Как мы проголосуем, так мы будем жить. Думайте, когда вы голосуете.